Вкусно во всем. Можно спорить, как будет правильно чкмерули или шкмерули, но бесспорно одно. Это потрясающе вкусное блюдо, а для меня лично вкуснейшее творение грузинской кухни. Если вы еще такого не пробовали, просто обязаны приготовить. Тем более это не сложно. Не требует особых навыков и особых ингредиентов. Все они должны быть качественными. И вы будете в восторге, обещаю. Наш рецепт вариант народного, с добавкой так называемых городских ингредиентов сливок, зелени, узко-сунели. Их отличия мы расскажем по ходу рецепта. Нужно будет цыплята, небольшие, они обязаны быть небольшими, как у меня, или точнее менее килограмма веса. А лучше 500-700 грамм. Чеснок много. Это будет блюдо имени цыпленка и чеснока. Сливки густые или не очень, какие у вас получится найти. Чем гуще, тем лучше. Можно даже домашние. Специи, соль, черный молотый перец по желанию и узко сунели. Не представляю этого блюда без него. Зелень, кинза и петрушка, а также топленое сливочное масло и соль. Перечень небольшой. Начнем с подготовки цыпленка или цыплят в нашем случае. Маленьких. Поверьте, чем меньше, тем вкуснее будет чкмерули. Разделываем как для цыпленка табака у нас есть рецепт на нашем канале вкуснейшее блюдо. То есть разрезаем по центру грудки, распрямляем. И слегка отбиваем, разбивая суставы и некоторые косточки, если вдруг надо. Можете отрезать кончики крыльев, последний сустав. Получится такой вот цеплячий паст. И также обработаем вторую птичку. Затем будет народный способ подготовки. Птички будем мариновать. Нальем 3 литра воды. Добавим 100 грамм соли. Размешаем. Затем возьмем чеснок. 3 зубчика и пропустим его через пресс. Можете нарезать, можете растереть в ступке. В данном случае это не принципиально. Размешали и опускаем в жидкость цыплят они просолятся как необходимо и чесночный вкус запах возьму. Замечательный народный маринад из чесночной воды. Два часа выдерживаем. Пока курочки маринуются, подготовим остальное. Нарежем все оставшиеся зубчики чеснока. Их много и так надо. И в ступку. Добавим соль, одну столовую ложку. И перетрем. Это важно, создать пасту из чеснока, а соль мы больше в блюдо добавлять не будем. Можете даже меньше добавить, Одна столовая ложка это на мой вкус. Можно было бы и через пресс, но перетереть это и правильно, и так делали и делают всегда там, в рачейском крае Грузии, откуда родом это блюдо. Получилась такая вот паста, сочная, ароматная, а соль поможет законсервировать вкус и запах свежего чеснока. Нарежем зелень. Кинза – просто концентрация ощущения свежести. И петрушку. Кстати, в народном рачийском рецепте зелень во время приготовления не добавляют. Но у нас можно сказать городской рецепт. И она тут как никогда кстати. Два часа маринования прошло, достанем цыплят и хорошенько их высушим. Во-первых, мы их сейчас Жарить будем, а не тушить, нам вода ни к чему. Во-вторых, небольшое количество влаги может привести к тому, что они начнут прилипать к сковороде. Обсушили и посыпем черным молотым перцем. Совершенно не обязательное действие, но мне кажется, так будет вкуснее. И жарить. Жарить будем на топака специальная грузинская сковородка с тяжелой крышкой. Растопим сливочное масло. У меня на канале есть рецепт жарки цыплят топака. И в том числе с использованием обычной сковородки и кастрюли с водой вместо пресса. Посмотрите, но ну если есть топака, да еще и чугунная, то лучше в ней. Когда сковорода с маслом накалилась, а это важно, чтобы мясо не прилипло, выкладываем цыпленка. Закрываем тяжелой крышкой и на огне выше среднего жарим 5-7 минут. Вот до такой хрустящей корочки. Перевернув, жарим еще столько же. Корочка для этого блюда важна, без нее не получится то, что надо. Также пожарим вторую курочку. Можно было бы пожарить и без этой мороки с тяжелой крышкой, просто на сковороде до корочки, но будет не то, После жарки сразу на сковороду выкладываем зелень и чеснок. Огонь минимальный. Дадим им прогреться до появления запаха. Это буквально секунд 20. И выливаем сливки, которые уж точно компонент городского рецепта шкмеров. В шкмере родине этого блюда. Их не добавляли. Добавляли просто воду. И тут же начинаем активно соскребать со сковородки кусочки прилипшего мяса. Заодно помешивая. Так что если у вас что-то все же прилипло в процессе жарки, это даже хорошо. 5 минут тушим эту массу на малом огне. А пока тушится, быстро порежем цыпленка. Я на 4 части. Вы можете по своему желанию, хоть целиком. Выкладываем цеплят в емкость для тушения в духовке, у меня керамический сотейник. Дань уважения к рецепту, ведь в Грузии в народной кухне выкладывали в глиняную порционную сковородку – кецы. У меня нет кецы, но будем делать тоже в керамике. Этот забабон не обязателен, может быть металл. Заливаем сверху соусом из сковороды для жарки. Затем в эту сковороду заливаем полулитра воды и забираем с ее помощью, что еще осталось. И выливаем эту жидкость в сотейник. Добавляем уцхус унели. Пряность знаменитая у нас, но далеко не во всей Грузии. Он же пажитник, точнее зерна голубого пажитника, грубого помола. Он просто божественен в этом блюде, и я без него не представляю шкамероли и он же в народном рецепте не обязателен к слову. И отправляем в холодную духовку, выставив 200 градусов на 40 минут. Через 40 минут достаем. Если бы ставил не в керамике, а в металлической сковороде, то можно было бы духовку прогреть и тушить 20 минут при той же температуре. Подают или в кеца порционно, или в довольно глубокой тарелке. Соуса должно быть много. Идеальный гарнир лаваш или жареная картошка чтобы можно было в соусе вымочить кусочки, ведь соус тут просто божественный. Как и мясо. Мое самое любимое грузинское блюдо. Праздник вкуса. В густом соусе поджаренное мясо, оно мягкое, но сохранило поджаристую корочку. Не размокло. Соус просто фантастик. Я гарантирую, попробуйте и попадете в пищевую нирвану. Приятного аппетита! Или гаамот, что означает наслаждение, которое вы получите от шкмирулей. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы.